Ребята, всем привет, доброе утро. Доброе утро с Болгарии. Смотрите, на лошадях катаются. Надо же, прям по штранду. Интересно. Это в соседнем отеле. Прикольненько. С лошадьми вышли на море. Люди гуляют, собачники гуляют, потом женщины вон ходят по штранду. И сейчас выйдут, йогу начнут делать, зарядкой заниматься. Сегодня пораньше вышла немножко. Саша тоже еще спит на лошадях. Смотрите, ребят. Какие красивые лошади, да? Они фотографируются. Надо же. Одна белая, другая темненькая. Первый раз я вижу. Море волнуется. Ой, да там люди плавают. Я даже их не увидала в воде. Ребята, вы заметили, море такое, оно мутное на цвет. И волны как будто розоватые. Не знаю, вам это видно на камеру или нет. Но волны как будто розовые. Женщина вон зашла тоже в море. Ну да, вчера мы видали квали. Даже я видала квали. Такие они темно-темно-фиолетовые, темно-темные. Я даже не знаю цвет, не могу объяснить. Очень много. Вот когда вот такие волны, их потом хорошо видно. Поэтому люди, мало кто заходит, где волны. Есть места, где прям сильные волны, а есть где поменьше. Что-то женщина увидела, там кричит в море. Что-то достает, ну-ка посмотрим. Что-то сердится, не знаю. Ну, волны сильные, ребята, волны сильные. Но мы сейчас соберемся, встанем, соберемся, пойдем на завтрак. Я уже проснулась, говорю, сегодня пораньше встала, Саша еще спит. Но еще никто не завтракает, хотя время уже 6:30. Вот как-то так. А я хочу сейчас пойти масочку себе сделать. Пока Саша спит, у меня время есть. Пойду сделаю себе масочку. Итак, пришла я в ванную комнату. Хочу сделать сейчас масочку вот эту вот. Немножко полежу. Как раз Саша проснется, а потом пойдем на завтрак. Вот как-то так. Это матерчатая масочка. Классная, между прочим, я уже много раз брала. Мне нравится. Ребят, а у нас, как всегда, по плану завтрак. Саша пошел кофе набирать. А я сижу еще думаю, что пойти набрать и что вообще покушать. Потому что еды ужасно много. Ужасно много. Не знаешь, что поесть. Выбор очень большой. На улице солнышко выходит. Смотрите, сейчас позавтракаем как раз. Распогодится и пойдем на пляж загорать. Но я все-таки надеюсь. Надеюсь. Если нет, то пойдем прогуливаться. Ребят, пока музыку повыключали, я вам покажу завтраки. Гречка у них запаренная, обалденная. Каждое утро кушаю гречку. Здесь гренки. Здесь слоенки.
Здесь круассаны и шоколадные эти пончики очень вкусные. На этом столе здесь всякие йогурты, потом маринованные вот такие абрикосы. И здесь фрукты разные. Ребята, я сейчас брала блинчики и ела вот это варенье. Она просто обалденная, с роз. Просто обалденная. Смотрите, какое она прозрачное. Шикарная просто. Здесь блинчики жарят и яйца на завтрак. Стоит шоколад. Вот эти вот штучки я тоже попробовала. Они с сыром внутри, просто супер-пупер. Здесь у них вареные яйца на соли, видите? Соль внизу. Сосиски вареные. Вот эти сардельки, я сейчас одну попробовала, очень вкусная. Здесь у них омлет и каша манная. Слушай, а на Лигу-то можно уже пойти? Да? Угу. Пока мы завтракали, сидели, смотрите, солнышко вылазит. Наверное, сейчас пойдем переоденемся, да на Лигу пойдем. Да? Еще многие завтракают, сидят. Немногие, и, по-моему, многие уже уехали. Сегодня суббота, партия, наверное, какая-то уехала. Что, пойдем переодеваться на Лигу? Ой, а волны какие сильные, Саша. Вот это да, волны сегодня сильные, смотри. А? С утра уже были такие сильные. Здравствуйте, здравствуйте, доброе утро. Пойдем переоденемся, да пойдем на пляж. Хотя бы дышать, вау, хотя бы дышать морским воздухом, лежать. Зайти покупаться-то тоже можно, на улице тепло. Смотрите, ребята, у них везде щетки стоят, везде, чтобы ноги чистить. Здесь, там, потом, где заходишь, Haupteingang, там тоже щетки стоят везде, чтобы чистить ноги. А мы сейчас по задам. С кухни и по задам идем. И вот, поднимаемся на 8-й этаж. Следующий этаж у нас. Не знаю, почему-то этот лифт всегда на 4-м этаже тормозит, да? Он заходит, выходит. И все. Морген. О, Сулия. Забыла девочку, как звать. Уже убирается, ходит. А? Сулия. Девочка убирается, уже ходит. Ой, какие... О, красный флаг повешали, Саша. Где красный? Он. Да, это не тот флаг. А, это не тот флаг. Этот красный он всегда висит. Вон, видишь, желтый. А, на этом надо смотреть, а я там всегда смотрю. Смотрите, волны какие, обалдеть. А люди лежат? Угу. Немного, но есть. Пойдем переоденемся, да, тоже пойдем. Чё, вышли, красота, ребята. Солнышко, ну-ка, снимочки, нет, есть солнышко. Пойдем. Песок, смотрите какой, песок, влажный немножко. Так. Люди вон загорают, просто лежат под зонтиками. Чё, Саша? Эх, была, не была, вот такие лиги у нас. Ой, какие волны, ребята. Трындец просто. Сегодня сильные волны. Там черное все идет. Не знаю. Если дождик будет, пойдем чем-нибудь займемся. Или прогуляемся,
Или посидим где-нибудь, посидеть много где есть. Саша зонтик пока открывает, я подойду к водичке. Люди гуляют. Кто в трусах, а кто в фуфайке, ребят. О! Аж до отсюда волна дошла. Смотрите. Ну да. Прям запах морем, ребята. Запах потрясающий. Знаете, вот море. Потому что волны такие большие, все с моря гонит сюда. Ну смотрите, какие волны, да, на берег вообще, берег очень чистый. Ну все, я уже в воде стою. Так. Я не думала, что я так быстро в воду попаду. Ой, да, волны волнуются сегодня, море волнуется сегодня. Море сегодня волнуется. Ой, как хорошо на солнышке-то. Саша уже местечко готовит, уже все полотенчики положил. Света придет, сейчас ляжет и будет загорать. Саша, волны капец, да, какие? Куда мне ложиться? В любое место? Куда выберу? Ребят, куда? Влево, вправо, влево. Да все равно. О, как пекет солнце, да? Если солнце выйдет, пекет не на шутку. Если вот так печь будет солнце, мазаться придется. Ну, а там это черное что-то все идет. Люди позавтракали, тоже идут сюда все на пляж. Ладно, ложимся, отдыхаем, дышим морским воздухом, наслаждаться будем. А? Да? Может, на другой ляжем? Да ладно, мы до обеда полежим. Мы никогда не занимаем здесь лиги. Здесь смотрите, сколько мест. Но сейчас после завтрака очень многие спят долго. Сейчас придут. Здесь вот этот вот край обычно весь полный. Вот этот край. Где-то до середины. Здесь все полное. Мазаться, это опять красный дом. Да, надо мазаться, наверное. Солнце прям пекет, вон люди мажутся, сидят. Вот. Потому что ветром сейчас это вроде сильно не... Так не чувствуешь, что жарко. А когда ветер, потом сгораешь так быстро. Люди мажутся, Саша. Угу. Солнце такое яркое. Не стоит мазаться. Если оттуда туда, тогда стоит мазаться. Давай посмотрим, откуда куда тучи. Пока смотреть будешь, обгоришь. Пока смотреть будешь, обгоришь. Поэтому и соседи мажутся, вон сидят. С тобой не соскучишься. Ой, а что у меня экран-то так? Да, не видно ничего. Что снимаю, не видно. А потом, когда... Ну да, у меня тоже. Я вчера, ребят, сидела, монтировала вам видео здесь. И под полотенце пряталась, и очки одевала. А потом так глаза начали болеть. Я все убрала, думаю, нет. И потом вечером уже, когда перед тем, как спать ложились, ну, легли уже. Саша там фильм смотрел какой-то. Нашел хороший. Я даже не знаю, что там за фильм шел. А я вам смонтировала влог. Вот. Классно на улице, ребята. Шлю вам Черное море. Черное море. Кусочек Черного моря. А? Саша сидит, прикалывается с меня. Смотрите, волны какие. Ага. Что, солнце пекет, да? Саша мажется, сидит. Солнце пекет. Очень сильно. Если выходит, то пекет не на шутку. Я сейчас тоже буду сидеть, мазаться кремом.
Вон, видите, поставили шильд. Нельзя купаться. Штурмовое предупреждение. И там красный флаг. Где красный флаг? Сейчас я вам покажу. Вот. Приблизить. Видите, красный флаг вывешали, что купаться нельзя. Сильные волны. Ну, действительно, очень сильные волны. Обалдеть. А дядька все равно пошел купаться на свой риск. Надо же. А вон Бадемайстер пошел. Он, наверное, ему хочет сказать, чтобы он вышел из воды. Там воду набирают. А? Вон тетенька тоже хочет зайти. Видите? Вон там. Кстати, мы с Сашей еще фоточки не делали с моря. Вечером, да? Перед ужином. Здравствуйте. Смотрите, какие они наглые. Загорать пошла. Саш. Полотенчика нету. Попить захотела. Смотрите, пьет водичку. Прикольная ты. Да не говори. Здравствуй, доброе утро. Чайка. Как у тебя дела? По-видимому, хорошо. Сразу жарко встает, когда солнце светит. Да. Сильно солнце пекет. Вот ходит дяденька, убирается. Лиги поднимает. По штранду ходит. Собирает. Если что-то где-то валяется. Но до сих пор еще этот шильд не убрали, что купаться можно. Волны еще большие. Слушайте, я кремом натерла ноги. Ну, блин. Что-то так пекет. О, сколько народу-то тут собралось. Смотрите. Очень много. Пока я лежала. Минут 20, наверное. Ребят, смотрите. Анимация вышла. На бассейн. Музыку врубили. Что-то там говорят, что сегодня будет. Я только хотела снять. Я пошла в тенек, отодвинула свою лигу, а здесь пусто. Думаю, сейчас Саша проснется, обалдеет, куда она свалила. А я... А? С лигой вместе, ну. А я здесь лигу поставила в тенечке. Я не хочу на солнце сильно жарко. И свалила от Саша. Да ладно, я уже передвинула ее сюда в тенек. Я на солнце не могу уже лежать. Жарко очень. Тебе не жарко? Но все равно не хочу на солнце лежать. Даже пожилые люди, вон, смотрите, приезжают с костылями, ходят. А? Ну, смотрите, сколько людей пришло. Вау, уже полный пляж. Пока я лежу тут. Ой. Но до сих пор еще... Флажок до сих пор еще красный, да? Но волны очень сильные. Ну, я сейчас чуть-чуть полежу, потом с вами пройдемся, погуляем по берегу. Люди все равно заходят. Нет, но все равно заходят. Вон, например, Саша тоже собирается, наверное, идти, да? Просто пошел поснимать. Просто пойду поснимаю. Ну, иди поснимай. Люди все равно заходят. А здесь прям загорают очень много ребят. Смотрите. Везде со всех сторон. Ребят, я иду сейчас вот на первую эту сяду линию. Сюда просто. Поснимаю вам волны. До сих пор еще этот шильд стоит. Видите, купаться нельзя. И там красный флаг висит у него. Ну, люди все равно заходят на свой риск. Смотрите, волны какие, обалдеть.
Мужчина пошел плавать. Обалдеть, волны какие. Еще чуть-чуть и до ног дойдет. Бабушка, куда ты полезла? Тебе-то в воду лезть, а? Еле стоит бабушка и все равно идет. Вы посмотрите. О, ребят, смотрите, ходят опять в костюмах фотографы. Что у него там на голове? Медведь или Микки Маус? Что там? Медведь, по-моему. Фотографии делать хотят. Ну, спрашивают, может, кто хочет. Ой, там тоже. Ой, там тоже фотографируются. Смотрите, бегают. Вау, вау, вау. Далматин, что ли? Ух ты, ух ты. Смотрите. Далматин бегает. В костюмах. И сзади девушка-фотограф. Они тут бегали вчера или позавчера тоже. Но у меня не было мобильного с собой, я не снимала. Чё, ходит, ходит. О, еще один. Вот он, далматин. Здравейте, мадам, как сте? Здравствуйте. Все дела? нормально. Всё Все нормально? хорошо. Дайте мне руку, моля. Дайте мне ручка. Спасибо большое. Хайде, давайте вземем на фотографию со собакой хитрожопая. Улыбайся, улыбайся. Супер, спасибо большое. Хайде, давайте вземем фотки вдвоем. Романтичные фотки. Ну вот и нас нафотали. Собачка. Собачка хитрый, говорит. Собачка хитрожопый. Хитрожопый, да-да. Собачка хитрожопый, говорит. Дайте вашу ручку. Саша поцеловал мне всю ручку с собакой хитрожопой. Ну все, пляж в самом разгаре, смотрите. На волнах прыгают. Волны большие, но стоит еще красный флаг, смотрите. Еще не убрали. И шильд стоит, что купаться запрещено. Но люди все равно заходят. Но этот бадемайстер следит за ними. И если что, начинает свистеть, чтобы люди выходили. Ух ты, ребят, здесь зарядка идет. Зарядка, утренняя зарядка, ребят.
Ну что, ребят, пошла я взяла напитки. Мы с Сашей очень-очень мало пьем. Это, считайте, уже обед. Нам уже почти на обед идти. И вот первый раз я взяла напитки. Что-то совсем мало пьем. Ну, а я здесь напитки взяла и смотрю, как они танцуют, занимаются спортом. Думаю, может, тоже в следующий раз пойти. Так интересно. Все в хенди сидят или книжки читают. Одно из двух. Все в чтении. Да, купаться нельзя. Еще висит красный флаг до сих пор. И этот шильд стоит, что купание еще запрещено. Но люди все равно купаются, заходят. Но Бадемайстер очень хорошо следит. Он так часто свистит, если люди заходят куда-нибудь подальше. Ну, в глубину. Вон тетенька тоже заходит, уже выше колен. Ну, сейчас он свистнет. Еще пару шагов и заставит ее выйти. И с этой стороны тоже тетенька зашла. На улице жарко, я не могу, я уже свою лигу в тенек поставила. На солнце невозможно лежать. Саша уже весь темный, черный. Ну, Саша на солнце много лежит. А Света не загорает. Света всегда в теньке. Вот, как-то так. Ребят, пришли на обед, а здесь устанавливают колонки. Наверное, сегодня вечером будет лайв-музык. Посмотрим, что нас будет ждать. Саша, сюда садись. Вот сюда садись. Саша нам уже гетринки принес. Ну-ка, Саша, загляни. Что за супчик? Здесь какой-то крем из супа. Фляйшбельхен. Это как мы типа ели? Ну-ка, открой, посмотри. Мы такой с Сашей брали супчик. Между прочим, он очень вкусненький. Да, я тоже возьму. Саша, вкусный супчик? Очень, да? Мы его уже брали, пробовали, ребят, с такими мясными мячиками. Ну, вкусный супчик. Он такой наваристый. Саша, ты заметил сегодня новые цветочки на столе? Ромашки. А, это старые распустились. Блин. После вкусного обеда, Саша, куда пойдем? Решили сюда подняться. Здесь стоит что? Фитнес. Что еще тут стоит? Работное время. С 10 до 4. Вот эти гиреты для кого-то, а вот эти для меня. Ты самые крутые гиреты выбрал. Я вот то на улице, то сюда, то на улице. Ага. Ну, фитнес, блин. И здесь велики. Короче, этот отель не спа. Здесь ни парикмахера, ничего нету. Вот, стоит фитнес. Наверное, кто-то приходит занимается. Ну, я думаю, что вряд ли. Ну, бабушкин комод стоит. Шкаф бабушки. Че, Саш, пошли. Ну все, мы с Сашей уже пообедали. Все очень вкусно было. Смотрите, я всю дорогу лежала до обеда в теньке. Я всегда лежу в теньке. И обгорело у меня все лицо бордовое, ребят. Я зашла в лифт, я чуть не упала. Я как рак, Саша, красная. Я на солнце стараюсь не загорать.
Но все равно. Вся обгорела. Сейчас уже 50-очкой намазала все свое лицо прям таким толстым слоем. И сегодня на вечером ноготки мне освежить. Когда на море очень быстро ногти растут. Да? Освежить надо. Быстро-быстро на море растут ногти. Будем лежать, дальше загорать, кроссворды гадать, чем еще заниматься. А потом, может, после ужина пойдем прогуляемся. Тяжелая жизнь, Саша говорит. Ага, и Саша натирается. Ребята, ветер, ветер, пасмурно, а загораешь, не загораешь, а обгораешь. Да, в том-то и дело. Саша, ты тоже весь красный. Но Саша много на солнце лежит. Я только в теньке. Бывает немножко совсем на солнце, а так я только в теньке. Но до сих пор еще красный флажок не убрали. Давай. Вот, 30-очкой сейчас натиру тело, а 50-очкой лицо и ручки. Море очень волнуется еще. Да, красный флаг до сих пор еще висит. И до сих пор шильды стоят, что нельзя купаться. Короче, сегодня целый день. Целый день вот так как-то. Но купаться все равно залазят, заходят в воду, все равно купаются. Ну, Бадемайстер смотрит, если чуть-чуть выше пояса кто-то заходит, он уже свистит.
Ребят, Саша решил искупаться. Такие волны, говорю, не заходи далеко. Люди купаются, но не очень много. На улице жарко. Мы уже опять все сгорели. Ну, висит красный флаг, что купаться нельзя. Вон, видите, красный флаг висит. Да. Волны очень сильные. Ну и чё, Саша? Вот лежу и смотрю. Люди заходят по пояс в воду, и волна, она идет, и такая высокая, ребята, отсюда даже медуз иногда видно, что темные вот такие шляпы плавают. Вон, прямо вот левее от мужчины плавает одна. Уже сколько раз я видала. Вот почему-то, когда вот такие большие волны, выкидывает их. Но интересно, выкидывает всегда светлые, а темных я еще ни разу не видела. Если получится снять, то, конечно же, засниму, но издалека я не знаю, видно будет или нет. Прям вот такие шляпы темные, ребят, большие. Вот так волна, когда поднимается, сразу видно пятна. И это медуза. Ребята, Саша идет мороженое мне несет. А чё? Смотрите, мороженое. Ребят, смотри, подержи, Саша. Я близко. Где он? Ребят, смотрите. Летает. Эта чайка пролетела. Стоит, да, на месте? Ну, интересно, завис прям на одном месте, он не летит. И здесь тоже еще один парашют где-то. Смотри, чайка тоже зависает постоянно. Смотри, завис и стоит прям на одном месте. Вот. Ребят, смотрите, над нами летит. Все ближе и ближе к нам. Ух ты, он садится, садится. Саша, он садится. Мы уже пришли в комнату. Смотрите, а волны сегодня бушуют. Ну вот считайте, сколько зонтиков открыто. Это все люди загорают. Вот, видите? Ну, половина соседнего отеля, вот половина зонтиков открыта. Ну, еще очень-очень много людей лежат на лигах и в воде тоже ходят. Да. Сегодня что-то, вот такие сильные волны. Но все равно мы с Сашей заходили в воду. Плавать не поплаваешь, но немножко хотя бы походили по воде. Потому что Бадемайстер, он смотрит, что далеко не заходили, сразу свистят. Ну, хорошо они за этим всем смотрят, конечно. Хорошо они за людьми следят, смотрят. Вот. На улице прям яркое-яркое солнце. А еще и ветер. И знаете, ребят, не замечаешь, как обгораешь. Вот в обед мы зашли, вроде бы как бы и солнца толком не было. В обед зашли мы в номер, и я красная была, как рак. Я до сих пор, конечно же, красная. Но очень много раз мазалась солнцезащитным кремом. 50-очка у меня. Но все равно, когда ветер, сгораешь быстро. Но мы сейчас помылись, немножко полежим, отдохнем.
А потом пойдем прогуляемся, да на ужин. Вот как-то так. Сегодня, по-моему, будет что-то лайв-музык, что-то типа такого у нас в ресторане, потому что в обед уже начали колонки там все ставить. Ну, посмотрим. Лясун Цубарашин. Посмотрим, что будет. Ну, я обязательно, конечно же, заберу вас с собой и покажу. Ребят, куда мы идем? Как вы думаете? На ужин. Хотела сейчас заснять что-то. Так смешно было. И не получилось. Почему? Потому что мой Генди стоял на фотографию. Саша фотографировал. А у меня... Нет, ты не виноват. А у меня всегда стоит, практически всегда на видео стоит. Если что-то быстро заснять, я цак нажала и засняла. Вот, не получилось. Проспала. Да так смешно было. Вау, danke schön. Красоту вашу снимаю. Это со сладкого перца сделали. Красота.
опять, Саш, ты наелся? Ты наелся? Объелся, как всегда. А? Сегодня ребрышки были. Сегодня ребрышки были. Ребята, лакс опять был. Короче, не знали, что брать ехать. Креветки, суши, ребрышки, блин, Все было сегодня, лопнуть можно было. Ребята, паровозик поехал. Смотрите, какой красивый, весь светится. Ребят, смотрите, вчера проходили, я не остановилась. Сегодня я остановилась. Прочитаем. Домашен сельский хлеб. Хлеб. Домашен суджук, шашлик, свинские ребра. Свинские, да, у них везде свинский стоит. Сачовые, огнешко, печено, прясна рыба. Домашен хайвер. Кого? Маринован сафрит. Да. Бира 5 левий, что-то бира, что за бира? Сафрит. Бира это пиво. Сафрит кефал. Ну видишь, я пиво не пью и не знаю. Попчата биди. Короче, вот так. Ну, в принципе, понятно. Что, идем дальше? Саш, ты что вкусное ел? Ребрышки, говорю. Ребрышки? А что, так много съел? Тормоза отказали. Тормоза отказывает, ребята. Саша говорит, когда ребрышки такие, он говорит, у меня все тормоза отказывают. Вот так вот. А мы ходим, ищем, может, где-нибудь этот поезд поедет, блин, разноцветный. Тут рельсов нет. Ой, блин, как его называют? Забыла. Как паровозик? Вот, паровозик. Думаем, что он должен сейчас поехать. Ну, а мы идем прогуливаемся. Кстати, сейчас шли, видали, здесь летучая мышь пролетала. Вот так. А там она пробегала. Слышите, ребят? Это сверчки. Как громко, правда? А у нас не слышно в номере. Знаете почему? Потому что у нас море слышно. Она все такое ощущение, ночью спишь, как будто ураган такой из-за волн. Как будто ураган, дождь, да, такой сильный на улице. Ну, волны. А мы пошли, ужинали. Ребят, просидели там. Там же это пивунья. Ну, девушка поет. Там начали уже танцевать и все. Я хотела снять, а потом там много народу с тарелками ходит. Ну и не получилось. Ну, я и не хотела. Не стояла там. Я хотела этот паровозик заснять. Вот. Что я хотела вообще сказать? Забыла. Нет, серьезно. О чем я говорила? Света, дай повод поржать. Вот честное слово. Юля опять съела каких-то. Вон опять полетела. Летучая мышь опять. У них тут расплодились они. Ой, а на улице так тепло вообще. Между прочим, вот это, а вон еще одна полетела. Да? Здесь это, туда даже это тут нельзя. Ну все, Саша, если летучая мышь запутается мне в волоса, пойдем косички наращивать. И косички, потом можно на лысо стричь. Нет, потом будем косички розовые или голубые наращивать. Правда, ребят? Да, да, интересно, как ты решила косички к лысине прицепить? Ну как? Они приклеиваются. Конкретно они тут толпами летают, да? Да, летучие мыши тут летают, представляете? Но они везде летают. У нас в Германии они тоже летают. Просто на те лазейки, знаете, ходить гулять, где они не летают. Ну, мы посмотрим, может, все-таки этого. Ага. Мы посмотрим, может, все-таки этот поезд поедет. Не поезд, блин. Посмотрим. Может, этот поедет, как его, паровозик. Да я вам сниму. Он такой красивый, ребята. Вы не представляете, такой красивый. Кстати, хотела еще вам сказать. Вот нам сказали, вот этот автомат.
Что на нем, если снимать деньги или менять? Менять. Нет, а 20% он берет с чего? Снимать наличные, когда снимают, 20% А. Вот она сказала, вот этот автомат АТМ, когда снимаешь наличными, 20% себе забирает. Это контроль. Вот так. Если кто в Болгарию приезжает, чтоб вы знали. Ребята, я не могла, не устоялась. Я хочу вам поснимать, как они тут пляшут. Вперед! Идем! Ребят, ну мы уже почти подходим к отелю. Наверное, будем заканчивать свой влог. Саш, повернись на свет. Наверное, на сегодня будем заканчивать свой влог. Свет, я к тебе развернулся. Ну вот такой у нас сегодня денек был. Кому понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Ну и встретимся с вами завтра. Ребята, будьте все здоровы, самое главное. И до завтра. Всем пока-пока. Пока-пока.